с вами канал адета стар бу... и сегодня мы будем снимать большой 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 я имею в виду большую серию но ну, не большую прям такую длину а important то есть важную серию для меня потому что у меня на канале случилось наконец-то Наконец-то подписались на меня 6 человек. Вчера было 5, так что будем считать то, что сегодня у нас подкаст. Ну, вчера я не смогла, потому что у меня была школа, очень важные тесты, и не смогла снять никакого видео. Так что я тут в Шарараме первый раз. Я сама не знаю, что тут обновление. Моя подруга сказала, что она прошла за меня, вот от почти прошла этот как это называется, квест. Ей только чуть-чуть осталось. И мы видим большого котика. Я хочу, я хочу написать, я сейчас вам напишу в правом верхнем углу э, сказать спасибо, кто подписался ко мне. Э, и я буду считать их самым крутым человеком в, моей, в моем канале. Я их очень уважаю. Ну, давайте покормим кота и получим подарок. у uh, это круто. Uh, я сама не поняла. Я знаю, что вы думаете, это типа пиньяты, но только круто. О, oh, я фонарик выиграла. Только круче и как-то позитивнее, покошачьи. Вы знаете то, что у нас скоро Хэллоуин, а точнее в эту пятницу Хэллоуин. Мне очень нравится Хэллоуин, и я буду его обязательно праздновать и буду наряжаться. Я обожаю Хэллоуин, мне кажется, это самая лучшая вечеринка в мире. И как вы знаете, я живу в США, если не знаете, то узнаете прямо сейчас. И у нас Хэллоуин очень даже хорошая вечеринка. И знаете, мы будем одеты все, даже в школу в четверг пойдем в костюмах. В пятницу мы не учимся, мы будем походить по домам и брать конфеты. Ну, давайте что-нибудь выберем для хэллоуинской вечеринки. Так. Я реально не знаю, что выбрать. Я думаю, ничего я не выберу, потому что должна быть... Крутой, я должна быть позитивной, я должна быть... О, пряник. Мне кажется, пряник это самый лучший костюм. О, что она тут делает? Или это баги? Сейчас. Я думаю, это баг. Амин I лак. Mean, Лаги, да. И да все еще лаги. Давайте послушаем позитивную музыку. Я не слышу. Да, это лаг. У меня такое бывает. Тоже. Закрыта у меня дверь, а там какой-нибудь стоит. Ну да, какой-то стоит э -э человек. Давайте что-ли выберем. Красиво, но только у меня нет... Давайте, только у меня нет э, этих денег. Давайте посмотрим мальчиков одежду. Извините, то что я очень запинаюсь, и так и э, э, э. Я просто не могу сказать слово, потому что я уже привыкаю к английскому языку. Я просто не могу подобрать слово и забываю, как это будет звучать по-английски. И прошу извинить меня, то, что у меня такой голос. Я просто вчера была больная. И не обращайте просто внимания на мой голос, то есть я вот так вот. И я хотела сказать Я хотела тебе сказать Слушай, это что такое? Я просто Я просто привыкаю уже к английскому языку, я реально не могу вспомнить, как это будет называться слово По-моему я помню, здесь была какая-то вампирская Платье, что ли, или у меня нет денег на него, я не помню. Просто у меня такой голос. Я уже все не могу говорить по-русски. Чуть-чуть только могу. И все. Так. Ну, можно было бы это купить, но никак не приходит. по меня на 22 уровень откроется. А шапку, по-моему, там было. Я шапку могу купить. А потом подобрать что-то к шапке. Шапка, по-моему, где-то тут видела. Знаете что, лучше просто зайти на мо второй смешарик? Он, он у меня. А, да, у меня же шрим закончилась там. Ребята, пожалуйста, в комментариях посоветуйте, что мне одеть. Что если вы выберете костюм печенюшки, жмите один. Если вы выберете костюм, костюм секретного разведчика, жми два. Если вы выберете костюм клоуна, сейчас найду обувь подходящую. Если вы выберете костюм клоуна, Жми 3. А если вы уж выберете пирата... Сейчас... Если вы выберете уж пирата, жми 4. Выбор за тобой. От вашего выбора, мои дорогие друзья, будет... Выбор моя, одежды на Хэллоуин. Жмите скорее цифры. Я оденусь на Хэллоуин и сниму Хэллоуинскую ужасную вечеринку в этом моем доме. Ну, сегодня мы уж будем, как у меня подкаст, будем покупать декорации. Потому что у меня совершенно нет времени на декорации, чтобы покупать ее. Я, конечно же, лучше сейчас куплю. Потому что это выгодно, и в Хэллоуин, я думаю, я не пойду, не буду играть в это. Во-первых, мне надо доработать мой костюм, а во-вторых, уже в 9 или в 10 уже выходить и собирать конфеты. Вообще дети очень любят. Вообще дети очень любят э, брать это уже утром, а, а уже под вечер они пойдут к самым богатым. Я думаю, так будет. Ну, мне, если честно, так не хочется. Мне хочется прямо по-американски. Вот здесь вот так вот, как будто так вот старые часы. И давайте фонарик наш подвесим новенький. У меня таких фонариков уже много. Даже не знаю, куда их уже вешать. Эм, жаль, Шарарам не обновляет ничего нового в Хэллоуин Парри. Знаете, то, что по-английски говорю, у меня такое же привычка. На Хэллоуин паре. So, это обозначает, что на Хэллоуин ничего не обновляет, ничего. Мне бы очень хотелось увидеть, как тут ползают всякие какие-нибудь злобникусы. Злобарим, нам надо было их победить бы. Надо на, нам закончить квест, что ли. Злобырей бы победили, а потом нам дали какой-нибудь жуткий костюм на Хэллоуин. Я этого и жду шарарами. О, мы бы закончили квест. И нам дадут... Чего? А, шкаф нам дадут, да? А это что? А, нет, Кстати, Дорогие друзья, извините, у меня не осталось ни одной шарен карты. Итак. Ну что ж, спасибо, что смотрели мой канал. Спасибо, пока.